Десятки лет потребительства пытались сделать из нас аморфную биомассу. Мы долго терпели. Мы долго терпели, когда на Донбассе расстреливали наших бабушек в огородах и электриках на столбах. В голове моей запнула лай. Убитый младенец на разорванной груди матери. Девочка, расстрелянная кассетными бомбами на детском пляже. Пришло время платить по счетам. Посоветую укропам. Сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах. И вы вернетесь чистенькими в наш русский мир. Мне осталось только петь то, что ветром голову надула. Время настоящей свободы, о которой мы все мечтали, пришло. Тулула, тулула, ту-ту-тулула. В голове моей запнула.